Вот такая у нас воздуходувка. Мы ее прицепили на стену, потому что у нас, видимо, тут были часы или еще что-то. Также можно ставить на холодильник, думали сразу. У нас здесь кондиционера нет, поэтому воздуходувка будет выручать нас летом. Такой крепеж у нее и за дюйм. Включил, и как раз над столом она дует. Всем рекомендую.